Подувеличиваем чуть-чуть. И видим кого. Вот стоит красавчик. Стоит. Вторая улетела. На добычу полетела, походу, искать в поисках. Вот, а так вот у нас там вдали. Я сейчас в зуме взял. Если посмотреть далее, а дальше у нас вон что идет. Речушка наша, естественно. И лес, а за лесом этот залив там. А за заливом коса Курская. Туда к Литве она продвигается. Если кто с Литвы знает Курскую косу. Так, небо в облачках у нас. Ну тепло-тепло, вообще тепло.